Купила я себе вот эту новиночку. Называется она N-ацетил-L-цистеин. Буду принимать, потому что немножко покашливаю. Даже, может быть, не немножко, но вот этот кашель меня уже начинает раздражать. Что здесь, да? Эту новинку очень хвалят. И я уже много слышала хороших отзывов, у кого проблемы с какое-то воспаление, да, то есть бронхолегочные заболевания какие-то для восстановления, при астме, для отхождения, лучшего отхождения мокроты, для быстрого восстановления. То есть вот этот вот N-ацетил классно работает. А еще он помогает в выработке глутатиона в организме, который является сильнейшим антиоксидантом. И также поддерживает нашу печень от разные детоксикации. Сейчас покажу, как выглядят капсулки. Вот так вот, беленькие, обычные. Выпивать нужно по 2. Или делить в течение дня, или 2 сразу. Я выпью сразу 2. И поделюсь с вами результатом, как на меня это все подействует. Но отзывы реально очень крутые, поэтому я думаю, подействовать он должен хорошо.